Двери закрытые поздний порой, кто-то стучит, кто-то стучит, отзыва нет и усталой рукой, кто-то стучит, стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит, сердце открой, он недуги исцелит, снова Христос стучит. В сердце уныние, радости нет, кто-то стучит, кто-то стучит, в доме погас утешение свет, кто-то стучит, стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит, сердце открой, он недуг исцелит, снова Христос стучит. Совесть томит обличение глаз, кто-то стучит, кто-то стучит, зов не смолкает в душе ни на час, кто-то стучит, стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит, сердце открой, он недуг исцелит, снова Христос стучит. Стук все сильнее звучит за стеной, кто-то стучит, кто-то стучит, грешник, покайся и сердце открой, кто-то стучит, стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит, сердце открой, он недуг исцелит, снова Христос стучит.